Стиральная машинка Bosch тарахтела, да? Или заклинит бак был? Просто бак упал, люди, она тарахтела долго, люди стирали, пока оно вообще не отвалилось. То есть, когда оно уже перестало крутить, то люди обратились к мастерам, говорят, сделайте что-нибудь. Но тут, как видите, уже ремонта, естественно, намного больше, потому что вот еще, вот история, видишь, дырки с той стороны. Сейчас в комментариях напишут, что нам лишь бы цену набить. Нет, так и что? Этот бак просто выело из середины, он продырявленный. То есть я уверен, что у людей и водичка текла. И нормально текло. Да. Сейчас тут еще такая же история, посмотри.